Привет, с вами канал Дарина, Д да? и, моя... и сегодня я буду снимать видео. Привет, с моей сестрой сейчас утро. Да. И мы будем снимать видео да. про... Вот. Про... Вот. про раскопки разных драгоценных камней. М -м -м. Вот. Вот здесь вы можете М -м -м. видеть, что они раскопаны. Сзади у нас тоже там инструкции, видно все. А здесь там тоже что-то и кристаллики. Подни под низом там все какое там, вот, там ничего нет, нет. А, вот давайте открываем. же откроем если мы открываем мы видим вот такую книжечку будто вот так. и открываем здесь чтобы достать ее а, чтобы все это достать можно открыть сверху там тоже кстати камушки ну, вот а, здесь есть молоточек мешочек для кисточка и специальная палочка, которую мы и даже очень... допивали нашего динозавра. Mm. Mm. И она mm. сейчас покажет Марина динозавра, такую, какую мы достали. смотри, вот. И здесь еще, чтобы сделать себе ожерелье, есть такая штука. И, и сама вот. И сами наши кристаллы в такой глине. Здесь написано Big and Discovery. И тут написано, еще они не сказали, классные такие сминки. Тут тоже она написана, вот. вот, даже здесь очень красиво нарисовано. Даже а, на написано сминки. Big. Ник Кинтор, то есть очень прикольно. Вот. Сейчас мы достанем. Все, все, все достанем. Давайте же. достали и теперь. Теперь берем. Для... Теперь тут есть молоточек. Он деревянный, это да. Сумочка. Чтобы собирать кристаллики, он мне это очень нравится. Ну и как уже э, уже говорили, вот такие для ожирения. кисточка. Вот кисточка, которая там собирает. И еще вот такая штучка. У нас уже она есть. И кисточка тоже, только красная. И, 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 сама вот. И также здесь есть три инструкции по нашему языку и фигуре. не по нашему. Вот, ну, мы это нашим, Нашему вот это. Ну, мы ее там. Это Это вот смотрите, а вот, не вот не это не сама не она, не вот это сама не наша глина, вот так она в пакетике. Это Она очень чего-то легкое очень. Но на легкое. Так, конечно, ну там да. конечно. Да. Давайте но посмотрим, как легкое. она теперь будет да. внутри. Внутри пусто. Нужно какую-то куклу туда Давай посадить и все. Ну давайте откроем пленки. Так, э, сейчас мы сюда все назад сложим. Да, то, чтобы ничего не потеряли. Тогда, возможно, все потеряется. Ну, давайте же откроем от Вот. Мы сейчас возьмем... Вот здесь, кстати, оно... Мне нравится. Вот здесь вы найдете разные камни. И кстати Марина, сейчас вам покажу, что внутри этого там разные камни, которые там вам могут нравиться. Которые вам могут попасть, которые вы можете откопать. Первый камень тут есть, он такой какой то непонятный. Это вот. Тигровый глаз. Тигровый глаз. Тигровый глаз. Дальше. Зеленый авантюры. Это вот зеленый Дальше. Дальше это Раух Топас. последний. Агат. Вот первая самая Агат. Вы можете сами понять. Розовый крат. Родомейт. Ну, вы тут видите разные. Также тут есть не по нашему языку. Тоже такие же кристаллы. -то Только не по нашему языку. Вот э, я сейчас открыла, почти. Мы сейчас сливаем пленку. Вот. вот теперь берем наши вещи. Да, нам нужен молоточек. Чтобы помыть. Я буду вот этой штукой. Ну, Марина, у тебя есть своя штука. А, я буду вот этой штукой. Мы да. будем копать снизу, там где шесть Это отсюда. Вот тут, посередине. Мы, наверное, не будем вам это показывать. Вот когда мы уже найдем хотя бы вид один кристаллика, тогда мы вам покажем. И вот, мы все уже сделали. Это было очень долго, мы потратили полдня на... Их пять. И на то, чтобы откопать все, у нас уже нету вот того цементального блока. Нам сейчас понадобится лупа. Лупа. Зато у нас есть мешочек. И там у нас всего 5 кристалликов, которых мы насобирали. Давайте же будем смотреть. Первый кристалл, который я нашла, это вот сейчас я буду по очереди. Я буду по очереди показывать. Это первый кристалл, на Вот, он такой серо-белый. <гум> серо-белый. Второй кристалл, который я нашла, это вот. Нет, он твой... А чего он есть такие? Это второй кристалл. <гум> вот. Второй, второй, Нет. второй. Вот Целый второй. нашла. второй. Целый второй. Целый второй. вот, вот цель, нет. Да. Вот нет. Так. второй. о Вот, он то Каким-то цветами. таким цветами С цветами. вот цветами Посмотри. Посмотри. вот можете второй. можете второй. Целый второй. Целый второй. травка. Четвертый. Это да, четвертый вот такой кристалл. Белый. Тоже Белый. можете видеть через лопу. И пятый, самый последний. Он очень сильно красивый такой. пока я не полностью очистила креста а э, и потому что и они все хранятся вот в такой сумочке ну серьезно конечно я а теперь давайте мы выберем кристаллик какой красивый чтобы не сделать кулончик я думаю из, из этого а я думаю нужно сделать из вот этого просто сильно такой прям красивый но ну, сейчас будем проверять я их буду с собой возить, ну, если там надо. Там магазин СМИК в пирамиде. Там я, я был. Вы можете увидеть тоже здесь. Мы уже показывали на коробке. Вот смеки. Там в магазине вот, смеки. Вы можете куплять. Смотрите, проживайте. Там, там есть вулканы, кристаллы. Такие как у нас. Кристаллики выращивать. выращивать, да. Они растут разные цветов. Давайте же попробуем. Туда впихнуть наш. Так, он поместится, он должен поместиться. Ну, он как-то туда не влезает, поэтому вот. Не влезает. Чисто резонт. Дарья, кажу, Сергей. Вот. Он не влезает. Через злобу винее просто. Есть, нет, давайте тогда этот все-таки попробуем какой. Наверное, вот. Тут пока Я... тут показано вот такие, что тут вот такие будут, но нет. Не. Не такие. Это просто для того, ну что там будет их несколько. И для для вида как они были вот и я одела вот этот как раз подошел значит я его буду одевать и сейчас нужно развивать так наверное вот так или не вот так Сюда. Сейчас я попробую. Ну, вот так вот, в общем. Но только он упадет, если его там не зажать. Где-то вот такой он будет. Но вот его так же можно и снять. Вот, я его сняла, то есть я не знаю, как его нужно сюда приделать. Сейчас я вообще попробую пристегнуть. застегнуть себя. Тут вот, вот застегну. Ну в общем вот так. Ну вы должны его при приделать себя. Также. Там попадаются, какие вам получится. Давайте же мы посмотрим, какой нам попался из а, видов. А, так, так у нас не, не попался. Из этих у нас никого нет. Это розовый, ну, не сильно розовый, но, может, это розовый кварц. Дальше нет. Здесь, может, не все виды есть камней. Вот, это кварц, кварц, по-моему. Кварц. Нету. Этого вида, вот этих, которые у нас, нету здесь таких видов. Что-то у меня какие-то редкие, что ли. Ну, нашла я. Если вы себе тоже хотите, приобретите смеки. Там очень классно. Это делать но очень долго просто. Чего он, его очень долго надо добывать. А вот. Не знаю, если вы хотите его... Сейчас вам покажу. Вот. Вот сейчас я его вы... Просто если вы хотите себе его одеть, то надо как-то вот придумать. Вот смотрите. Вот, вот так вот она выглядит. Если смотреть через лупу. Красиво, да? Но это можно и поменять. Я буду возить, если что, менять буду. Но если вы хотите ее платить, то вы ее вот так вот сквозь эту Выходит как фонарик такой пойду. Вот сейчас я его одену. Все оно держится, хоть как я его не шевелюсь. И вот. В общем, вот так получилось. Вы можете поменять на любой тоже. Вытянув, даже не снимая отсюда, вот здесь в серединке вытянув. И поменять на другой также. Вот мне очень нравится. Вот, да. Всем спасибо за просмотр, всем пока. С вами была Дарина. И я желаю вам хороших выходных. Потому что сейчас выходной начался. Выходные дни начались Четыре дня. Желаю всем приятных и хороших выходных. Чтобы у вас не было проблем и чтобы вам было интересно. И Чтобы вам было интересно делать всякие новые вещи, открытия, если хотите. И видео. Новые. и новое видео также вы можете купить такой же набор очень классный или аква или аквадракончиков или пазл который или мы вот слаживали. Да. вот пазл который мы слаживали в прошлой серии также аквадракона у меня здесь коробка вот стоит под аквадраконов и также можете себе сделать новые, ну, купить такой набор. Всем пока!